женщина в среднем возрасте оказывается в очень разных ситуациях вот у кого-то например трое детей и женщина настолько привыкла быть матерью что когда ну вот дети вырастают к 40, к 45 годам, ну, понятное дело, что в институт поступают, может быть, в другую страну. Вот становится неясно, что делать дальше, потому что инертно уже, ну, как-то жизнь сложилась. И если дети вырастают и из гнезда вылетают, то, конечно, нужно находить новые смыслы. Кого-то это приводит в отношения гораздо более близкие со своим мужчиной, нежели когда ну, дети занимают очень много пространства и энергии ну, в паре для того, чтобы воспитывать их. Иногда э, ну, нужно совершенно по-новому переписывать отношения, когда ну, вот, меняется семейная ситуация. Это один кризис у женщины. Другой кризис, если, например, женщина живет одна, у нее нет детей, и здесь тоже смысловые какие-то могут быть перепросмотры о ценности жизни, о каких-то, может быть, разочарованиях и сожалениях, что было не сделано. Если очень много уделялось времени, там, например, карьере, а личной жизни практически нет, то, конечно, тоже можно столкнуться с но с какой-то пустотой, и с этим тоже нужно что-то делать, искать, чем заполнять ее, что, что является питательным, удовлетворяющим. Поэтому мне кажется, что тоже очень ситуативно нужно ну, подходить к этой проблеме, искать ресурсы, которые могли бы восполнить нехватку. Впечатлений, нехватку, возможно, удовольствия телесного какого-то. Нужно разбираться очень с каждой темой индивидуально и тоже ну, искать, искать свой путь, как справляться с кризисом. Ну и психотерапевт, конечно, может помочь обнаружить это. Мне кажется, конечно, когда есть красота, и она начинает потихоньку уходить, это очень сложно переживать. Лично мне, конечно, помогает справляться чувство юмора по этому поводу. Вот. И, конечно, ну, круг близких людей, которые ну, чаще всего у каждой женщины приблизительно одного возраста, вот, обсуждать это, каким-то образом делиться своими чувствами, переживаниями, искать, что может поддержать тоже в этом возрасте, потому что, э, ну и салоны красоты и э, какие-то массажи, то, что вообще, ну говорить если о телесности может дать подпитку в энергии, да, это, ну, действительно может большой поддержкой для женщины служить. В каждом возрасте есть свой шарм, понятное дело, что в юности и, и ну в таком более молодом возрасте много энергии, много много цветения, много возможностей, но не так много мудрости. В зрелом возрасте, когда уже опыт ну, пройденных ошибок, каких-то жизненных ситуаций ну, является таким багажом, который обогащает, мне кажется, что ну, вот ценность этого и возможность обнаружить, что в этом возрасте на самом деле... Э, ну, такого подпитывающего, любопытного, и признать это, вот это может быть очень полезно для того, чтобы ну, пережить. И каждый из нас с этим сталкивается, если доживает до старости, что молодость уходит. Так. Ну, я много шучу по этому поводу. Очень много. Конечно, Смотря на свои фотографии в 20 лет, я понимаю, что ну, я совершенно не так уже выгляжу, и, и ну, есть серьезные возрастные изменения. Но вот, может быть, какой-то легкости э, из того возраста я стараюсь ну, вот оставить для себя, для того, чтобы справляться со всем этим. Тоже очень непростое переживание, на самом деле, с которым э, сталкивается человек чаще всего уже в более зрелом возрасте. Мне кажется, что разочарование хорошо признавать, переживать, э, ну, иногда даже плакать по этому поводу, чтобы выразить то, что есть внутри. После того, как это переживается, определять ценность того, что все-таки есть. Потому что если полностью погрузиться в разочарование, ну, все то, что сделано, все, что сложилось в отношениях, все достижения и все важные моменты могут уйти в очень глубокий фон. Для того, чтобы это все отметить, возможно, иногда нужен другой, чтобы помочь не обесценить прожитую жизнь, а ну, просто отметить те моменты, которые казались важны, без которых человек не был таким сегодня, как он есть. Но это будет в поддержку, чтобы пережить разочарование. Ну, какие бонусы у кризиса? Новое, что-то новое. Открытие ну, каких-то для себя... Э, Ресурсов, которые ну, кажутся в, в юном возрасте совершенно неценными, на это можно опираться. И на те связи, которые складываются в жизни, на дружбу э, долгосрочную, на, э, наверное, профессию, потому что в этом уже какой-то опыт есть. Э, ну и кажется мне, что очень важно, несмотря на возраст, учиться осваивать э, какие-то ну, любопытные, азартные вещи, которые, мне кажется, важны в любом возрасте. Может быть, какое-то хобби, может быть, путешествия, может быть... Ну, какие-то увлечения новой профессии, потому что нередко сталкиваюсь с тем, что люди в среднем возрасте меняют профессию или обогащают ее какой-то дополнительной. Ну, в общем, для того, чтобы создавать все равно какие-то новые нейронные связи, мне кажется, вот можно искать свой путь и, и реализовывать это. Даже ценным само присутствие э, психотерапевта рядом, который что-то пережил свое. Вот даже феномен э, того, что есть... Другой человек, который с этим столкнулся, пережил это, какие бы сложные переживания или болезненные не были, он ну, выжил, и это помогает ну, самому клиенту двигаться к тому, что ну, эти вещи переживаемы. То есть как бы это сложно ни было, каких бы ну, тяжелых чувств за этим не стояло, если есть возможность это выразить и разделить, то ну, за грозой и за дождем все равно когда-нибудь наступает ясная погода. И мне кажется, что ну, вместе это легче делать, чем одному.